Привет! Сегодня я научу вас делать озвучку Трикстера через CapCut. Итак, открываем CapCut и запускаем новый проект. Выбираем видео, которое мы хотим переозвучить. Например, вот это. И снизу нажимаем звук. Озвучка. И записываем озвучку. После того, как записали озвучку, нажимаем ОК. Нажимаем на саму озвучку. И выбираем изменение голоса. Сейчас эту штуку загрузится. Голоса персонажей и озвучка Трикстер. Он немножко подумает и потом применит. Все, теперь можете запустить и проверить. Озвучка будет как у меня. Пока-пока.